Здравствуйте, мои дорогие малыши! Я сегодня пришла к вам в гости, чтобы рассказать сказку. Но я пришла не одна, а со своей любимой кошечкой Муркой. Посмотрите, какая она красивая. Мур-мяу, мур-мяу. Поздоровалась кошечка с вами. И я вместе с Муркой хотела бы рассказать вам сказку, а сказка называется «Кошкин дом». Дон-дон-дон, загорелся кошкин дом. Коза выскочила, глаза выпучила, залить не умеет. Дон-дон-дон, загорелся кошкин дом. Бежит курочка с ведром, но не добежала, воду расплескала. Дон-дон-дон, загорелся кошкин дом. Бежит уточка с ковшом, да ковш уронила, воду-то разлила. Дон-дон-дон, загорелся кошкин дом. Бежит кисонька с горшком, залить хочет молоком, но не добежала, горшок расплескала. Дон-дон-дон, погорел весь кошкин дом. Где теперь кошечке жить? Где теперь нашей Мурочке жить, ребята? Скажите. Ребята, вам понравилась сказка? Если понравилось, то напишите в комментариях. Всем до скорых встреч. Спасибо.